ранку. Ринкова кава знову приймає у себе гостей. Сьогодні до нас завітала голова Ради релігійної програми «Центральний корпус армії спасіння» у місті Кіровограді Ірина Хохотова. Доброго ранку вам. Добрий день. Дімочка, прошу несу, вас. Місу, місу. Кава Неро Арома для вас, аби ваш ранок був бадьорим. Так. Да. Спасибо. Це вам. І ми подивимося презентацію нашого гостя. Дякую. Ірина Хохотва, голова ради релігійної громади, Центральний корпус армії спасіння у місті Кіровограді. Народилася 22 січня. В дитинстві мріяла бути вихователькою в дитячому садку. Улюблена книга Френсіса Ріверса. Улюблена книга Френсіса Ріверса Віяння тихого вітру захоплюється кулінарією. Улюблене місце в Кіровограді Дендропарк. Заміжня четверо дітей. Так, ну, а теперь расскажите, пожалуйста, что это за религийная громада, в целом, какая ее основная деятельность и э, какие есть интересные проекты? У вас, кстати, очень форма мне нравится, если честно. У всех Такая так, форма? А Членов армии спасения, да. Действительно, так. Армия спасения имеет очень богатую историю по сравнению с другими религиозными общинами, направлениями. Она молодая. В июле мы будем отмечать всего 150 лет. А, всего, о, да. О, всегда. Всего, всего 150 такой маленький лет. юбилей. Да, маленький, но юбилей. Как вы обратили внимание, у нас есть форма, поскольку армия спасения, у армии есть форма. Угу. И она есть у солдат и у офицеров. Солдат – это член церкви, который дает обязательства, который принимает доктрины церкви, армия спасения – помогает, поддерживает ее. А офицер ⁇ это человек, посвятивший себя на служение. То есть как в армии дан приказ? Я сама Харьковчанка. Первая столица. Да, служу сейчас в Кировограде. До этого отличительной чертой нашей церкви является то, что служит семейная пара. То есть вот если бы я сама захотела служить, а муж отказался, то меня бы здесь не было. Ага. Вот. А так в Кировограде мы с мужем. Единственное, что дети наши сейчас в разных городах: сын в Харькове, две дочки в Одессе, четвертый сын с нами здесь в Кировограде. Ого, так у вас четверо детей. Ну, презентация же была в неделю. Да. Поэтому, как и любая церковь, наша основная задача – это проповедь Евангелия Христа, проповедь Его Благое вести о том, что Христос пришел на землю, взял наши грехи, умер за нас и на третий день воскрес. И сейчас каждый, кто верует в Него, может быть спасен. Но при этом мы не только говорим, но мы еще и делаем. И вы задали хороший вопрос, какие программы у нас есть. У нас очень много программ, которые давно работают в Кировограде. Мы поддерживаем малоимущие слои населения, то есть невозможно голодному человеку рассказать о Боге. И основатель армии спасения Вильям Бут однажды сказал, вот знаете, как в русских, как раньше в сказках, сначала накорми человека, вернее сначала помой, накорми, а потом уже разговаривай. Поэтому если брать английскую аббревиатуру, а армия спасения зародилась именно в Англии, то там есть три «С» – «суп», «сойл», And soap. Угу. Первое мыло, соуп, второе суп, угу. третье сойл, душа. Мы так и работаем. В нашу в сферу нашей деятельности входят детки, молодежь, взрослые, пенсионеры, инвалиды, многодетные семьи. Очень много разных программ проводим для них. Сейчас особо усі не займаємося переселенцями, займаємося допоможю сім'ям <говорит> А Якщо можна, давайте ще зупинимося на безхатченках. Ну ви ж розумієте, головна мета ну головне, що треба зробити, це напевно, ізолювати від певного суспільства, тобто показати, що є інше життя. Чи в принципі тільки проводяться розмови, чи є якийсь прихисток для цих людей. Нет, Кировоград, э, я это уже говорила, э, единственный город, в котором нет на данный момент э, э, помещения пухать, да, для э, бездомных. Угу. Э, со своей стороны мы кормим их, э, к сожалению, это не часто, два раза в неделю, но занимаемся этим не только мы, поэтому у них есть возможность получить хотя бы раз в день тарелку горячего супа, mm -hmm. чай, хлеб. В разных местах это делают разные организации. Я знаю и православная церковь, и католическая, и новое поколение. Есть организация Милосердие молодежь кормят. Очень многие занимаются этим, поэтому и надеемся, что все-таки будет у них свой дом, где они смогут перезимовать. Mm -hmm. Ну и Рухайма Седалиевич выказала про допомогу нашим хлопцам в АТО. Не совсем хлопцам в АТО. Мы помогаем тем, кто здесь в Кировограде остался. Это семьи угу. воюющих в АТО. Дети, жены, мамы. Это продукты питания, это вещи, это детские смеси. Буквально в пятницу спасибо. Атаманчук в Вити Викторовне завезли э, около 4 тонн картошки, которую мы раздаем. Да, Нам предоставили списки для этих семей. И они имеют возможность получить какое-то количество картофеля на землю. А можно более подробно про э, червоный э, казанок, казанок? Красный казанок? Красный котелок. котелок красный котелок. Красный mm котелок, -hmm. да. Вот о нем побольше. А, вы знаете, вот на мне шапка. С красным значком. С красным <с значком, да. Вот этот вот щит, это, ну, как вы сейчас сказали, бренд армии спасения. По нему узнают нас везде. Ну, не только по этому значку и по форме. Форма, да. Да, и по нашим действиям. Кстати, мы носим форму, знаете еще и почему. Ну, во-первых, это наше свидетельство принадлежности армии спасения. А во-вторых, по этой форме нас узнают, потому что мы не стыдимся того, что мы делаем. Если бы мы хотели запрятаться, мы бы форму не носили. А так, видно, сразу бросается в глаза. Армия спасения, да. Да. Итак, красный котелок. 124 раз будет проводиться этот сбор в этом году. Почти. Ну, скажем, не юбилей. В следующем да. году будет юбилей. Да, в 1891 году англичанин Джозеф Макфи, будучи офицером Армии Спасения в Америке, куда его направила организация, в канун Рождества видел очень много бездомных. И у него появилась такая мысль, устроить этим людям праздник. То есть кормление Армия Спасения проводит... Постоянно и везде. В основном это суп, чай. Но на Рождество хотелось сделать что-то... Угу. Ну вот же, ну, чтобы, люди, увы, да? Да, чтобы люди почувствовали, что это праздник. И вот он поставил перед собой цель накормить ни много ни мало тысячи человек. Но ну, как угу. это сделать? Он молился. И Господь дал ему такую яркую картинку воспоминания. До того, как стать офицером армии спасения, он был моряком. И заходя в порт Ливерпуль, он увидел большой казан. Ну вот как узбекский плов варят. Угу. Да, в принципе такие казаны стояли в каждом аэропорту и, прошу прощения, Порта. в каждом порту. Да. И туда бросали мелкие деньги. Ну кто мелкие, кто крупные, для бедных. И тогда Макфи подумал, а что если сделать такую же акцию и здесь, в Америке. Он обратился к властям, и те дали согласие. Он поставил котелок, и вы знаете, эти тысячи обедов рождественских стали явью. Достались Он накормил, всем. достались всем. Было очень много скептиков, над ним шутили над ним открыто издевались. Вот. Но он шел к своей цели. И на следующий год решили повторить эксперимент. И с того момента, вот уже 124 года, 124 год. Почему 124 года, говорю, потому что в других странах эта акция началась, уже началась. Угу. Почти две недели назад. Мы ее будем начинать у нас с 1 декабря. В прошлом году мы провели такой небольшой эксперимент и стояли в Кировограде возле гостиницы Киев. Это было успешно. Вы знаете, вообще меня кировоградцы поражают своей щедростью, своей открытостью. Несмотря на такие, казалось бы, тяжелые условия, они щедры. Они настолько открыты вот в этой щедрости. Я думаю, это потому, что большинство из них верующие. Ибо написано в Библии, блажение отдавать, нежели принимать. И еще там есть обещание Божье, не оскудеет рука дающего. Mm -hmm. Да будет так. Давайте скажем, вы, мы уже вызначились с местом, где будет находиться казанок, этот червоный. Uh, да, он будет в нескольких местах, uh -huh. поскольку мы uh, в Кировограде, у нас есть такая же церковь, такое же отделение в поселке Новом. Обязательно там будет стоять. Далее, несколько организаций согласны... Да, еще хочу сказать, что вот этот красный котелок, это не только сбор денег. Мы ставим корзинки, куда можно будет приносить игрушки для детей, сладости, констовары. Ну, все что угодно, одежду. Все пригодится. Угу. Все пригодится, да. Поверьте, уходит все. Вот. Поэтому, ну поскольку в первую очередь мы ориентированы сейчас на детей, то наши корзинки э, согласились разместить детские центры, Кузя. Э, счастливый день, неугомонные. Э, наша корзинка будет стоять э, в студии на Дворцовой. Угу. Э, сеть магазинов Ева согласились. На, на самом деле, акцию. почти везде. Ну, практически да. И это будет... Э... На улицах, это может быть и возле гостиницы Киев, это может быть и в центре, это может быть на Богданах Хмельницкого, это может быть возле Портала mm -hmm. или возле Валмарта. Mm -hmm. Ну, То есть, главное, что мы понятно. донесли, что да. реально армия спасения есть, это религиозная да. громада, которая реально работает и показывает, не приховывает себя. Мы надеемся, да. якомога більше кировоградцев долучится да. до Спасибо этой Спасибо вам, Ирина, что учимся. вы делаете. Это надеемся. благое надеемся. дело, это прекрасно. Спасибо вам большое. Ну, а мы двигаемся дальше эфиром.